Телефонные войны, пранки и стукачи подсадные путинские. Звонят каждую минуту. Правозащитнику Руслану Бровкину на телефон. Прослушиваем. Алло. Алло, Руслан, здорово, че узнал меня, сукин сын? Чурбан, бля, привет вас, слушай, зачем так говоришь, а? Здорово, слушай, тут дело такое, Пентагон тебе стрелу забивает, давай где встречаться будешь с ним? Я боюсь ему ебало набить бейсбольной битой. А потом меня обвинят, что псих напал на, сказать, на здорового дурака. Ну ты же псих, нахуя ты на здоровых дураков нападаешь? Ну потому что они сами, сука, ко мне лезут. Они мне в телефоне звонят, блядь, и на стрелке меня приглашают. Ну а ты это самое, что с Пентагоном ты делать будешь? Он же это самое, жопу тебе голую. А, кстати, он не может еще сегодня подойти, вот только не вечером, плохо видно. Вот днем пусть подойдет, жопу покажет голую, я на камеру сниму. Просто я тогда камеру не успел включить, она загружается где-то 30 секунд. Когда я включал ее, блядь, он, сука, уже штаны одевал. Я успел нажать, конечно, на кнопку. Ну, 10, там какие-то миллисекунды записались, его голая жопа. А если бы он подольше постоял бы с голой жопой, вот было бы позорище на ютубе. Просто охуеть. Да, а ты сам не хочешь голую жопу показать? Через сессии на балконе на 3 этаже, а? Ну, нет, я не могу, мне надо баллотироваться на пост президента в 2012 году. Мне 35 лет исполняется. Я официально могу баллотироваться на пост президента России. Ты дурак, что ли, Руслан? А чё? В 2012 году 21 декабря, что ли, будешь баллотироваться? Посмотри, там же дилетанты все. Кто у нас в президентской власти? Лохи какие-то сидят, умственно отсталые. Причем обои. А вот, Два урода моральных. Ну, блядь, подожди, я говорю. Короче, смотри, какая ситуация получается. Эти же, как его, в Египте, в Ливане, там и в Тунисе, короче, и президентов что всех сместили и своих людей поставили. Так вот, давай с тобой так же поступим, короче, Медведева нахуй скинем, и тебя, короче, революцией на президентское кресло посадим. Ну, в принципе, я не против, если ты так сделаешь. Как бы, если ты хочешь это сделать, то я не против. Ну почему? Давай агитировать надо. Вот, короче, что власть нахуй надо скидывать тиранов этих. А тебя поставим, ты объявишь себя, значит, гордым правителем, демократом, установишь демократию в стране. Ты будешь править гордо и счастливо, блядь, а потом мы тебя тоже скинем. Ну, в общем, я согласен. Конечно. Если я тоже захочу, например, остаться как Медведев или Путин на долгий срок, то я согласен, чтобы вы меня тоже скинули. Ну, скинем, не волнуйся. А если я не захочу и передам власть через выборы другим, вот, представителям народа, то, соответственно, уже скидывать вы меня не сможете. Правильно? Правильно. Бровкин, а если я тебе сейчас с Пентагоном соединю, ты с ним будешь говорить? Конечно. Он со мной же хочет поговорить. Он же плачет, дайте, говорит, Бровкина мне дайте. Только Бровкина мне не называй, мне это неприятно. Называй меня Руслан Николаевич, его величество царь. Руслан Николаевич, его величество царь, ты, блядь, сейчас трубку не бросишь, когда девушка голос услышишь, а? Нет, если это будет подстава, то трубка, гудки будут слышны даже в Кремле. Подстава в каком смысле подстава? Ну, знаешь, ты любишь там, как будто я куда-то названиваю там. А потом ко мне менты рвутся нахуй, говорят, вы звонили. А я говорю, пробейте через ОТС, я никуда не звонил. Так что нахуй идите. А ты же знаешь, Руслан, что мы теперь можем номера подделывать. Я с твоего номера всем названиваю, представляешь? А потом они просто по базе пробивают чей-то номер, и все без проблем. Ты потом не отмажешься, что это ты. Я вот на Эхо Москвы звонил, Венедиктова нахуй послал, говорю, Веник, ты сука, блядь. Я отмазался, одна баба звонила, говорит, короче, вот там, сказать, ваш номер определился. Я говорю, есть такие аппараты, на рынке продаются, на Митинском, говорю, называется телефон с подменой номеров, говорю. Выставляют любой номер, и слышно гудки какие-то. Да, я понимаю.